Ну и зачем я опять сижу с открывалкой, коль ты припёр снова эту шайтан бутылку железеную? Вот никакого пиетету с тобой, Кузьмич, нет. А с народом поздороваться? А попросить их подписаться на канал, а? Где культура-то, а? И каким народом? Ты все еще тешишь себя надеждой, что этот бред сивой кобылы кто-то изволит смотреть? Очень сомнительно и очень самонадеянно с твоей стороны. По-моему, ты пессимист. В общем, мое почтение любителям пенного. Сегодня пробуем пиво из солнечной Чехии, пардубицкий пивовар Кидон. Какой пердон? И не стыдно тебе? По новостям же передали, что мы больше с ними не дружим. Государство вражье, а ты их пиво пить собрался тут, а? Ну так мы ни с кем больше не дружим. Что тебе, пиво не пить? По какому еще телевизору, так Кузьмич? Я же антенну отключил года два назад еще. Не пари ересь и не верь пропагандонству. Вот где льют в уши всякое говно, ты и веришь. Я принципиально пить не стану. Товарищ майор все видит. Вот придут за тобою такие высказывания. Ой, придут. Как былые времена сейчас надо следить за языком. А ведь хотел просто пивка попить. Все, долой эти бесполезные политические разнохольствования. Давай уже это дегустацией непосредственно займемся. Перед нами прозрачное пиво золотисто-янтарного цвета, пена богатая, мелкопузырчатая, среднестойкая, белоснежная. Добротный солоно-хмельной аромат, солоно-цветочные тона во вкусе, послевкусие легкая, чуть усиливающаяся горчинка. Тело легкое, карбонизация умеренная, вполне себе нормальное пиво под рыбку. Интересный прикус, то ли медовый, то ли фруктовый, но сладости и близко нет. Оценка 3. Учитывая, что это банальнейший лагер, скучный, но тем не менее без косяков, весьма вкусно и, я даже не знаю, что еще сказать, вполне себе. С таким красноречием мы до сих пор на свободе. Ну ничего, не переживай, за тобой уже едут любители чешского. Если что, я тебя первый раз в жизни вижу, и меня удерживают насильно в неволе. Заставляют, так сказать, работать открывалкой и прочими, так сказать, унизительными действиями и вообще готовься, в общем.